Доброе утро, народ. Сегодня у нас суббота, 9 утра еще нету. Я еду, мне надо быстренько сделать одну работу по компьютерам, по компьютерному сервису, и потом будет выходной. А по дороге я вам расскажу интересные факты, без чего нельзя в Буэнос-Айресе вообще жить. Просто чтобы вы понимали. То есть как жить можно, но плохо. Так что начинаем, ребятки. Вы смотрите на город Буэнос-Айрес, а я вам расскажу, без чего здесь невозможно жить. Практически невозможно. Первое, без чего здесь нельзя жить, это без темных очков. Ну, кроме таких дождевых дней, как сегодня. Но в основной своей массе вы, когда приезжаете в Буэнос-Айрес, сразу должны себе подумать о том, что здесь 90% это светит солнце. 90% дней в году, может 85, это солнечные красивые дни. И солнце здесь яркое и очень-очень, как говорят, сильное. Соответственно, если вы хотите жить в Буэнос-Айресе, вам обязательно нужны темные очки. Смотрите, еще, кстати, подсказка. Вот у меня в машине лежат постоянно темные очки для езды. Видите? Вот. Они просто в бардачке лежат, эти темные очки. И подсказка в чем? Это в том, что я видел, даже некоторые не знали, темные очки можно сделать уже тебе с диоптриями. Вот я, к примеру, использую очки уже с диоптриями, соответственно, и темные мои очки у меня с диоптриями, то есть они специально уже для вождения. И 90% дней я пользуюсь именно темными очками в Буэнос-Айресе для вождения машины, для хождения по улицам, иначе ваши глаза сгорят. Понятно, что если у вас нету, зрение очень хорошее, то обычные темные очки, но рекомендую не пластмасски, а стеклянные темные очки. Подберите себе хорошие и шуруйте. Подождите, мужики, подождите, не бегите. Второе. Все то же самое солнце. Не забывайте, в Буэнос-Айресе ты сгоришь и зажаришься за 15 минут, особенно летом. Соответственно, у вас постоянно должен быть солнцезащитный крем. Не думайте, особенно если вы белокожие, бледнолицые, скажем так, то есть у вас белая кожа, вы непривычные, вы не аргентинцы, соответственно, без крема вам здесь не обойтись. Может быть, только зимой вот такие дни, как сегодня. В основном, даже если притучено, все равно вы должны пользоваться солнцезащитным кремом. Если это, скажем так, девушки с нежной кожей, белой кожей, лучше 50-ку брать, вообще такую вот, это, знаете, там есть номерки такие на креме, сразу берите 50-ку. Я, к примеру, пользуюсь 30-35, более таким чуть-чуть жидковатым кремом, но в то же время все равно я им пользуюсь. Крем должен быть дома, перед выходом на улицу вы кремом мажетесь, если днем, летом вы еще раз, то есть бывает и 2, и 3 раза надо помазаться кремом. Если у вас машина, также крем должен быть в машине. Смотрите, сейчас руку назад засовываю за сиденье и обязательно здесь найду солнцезащитный крем. Вот, видите? Вот мой крем, который просто лежит в машине, просто вот постоянно. Без разницы, я поехал на рыбалку, я знаю, что у меня крем лежит здесь. Пользуйтесь, ребята, не думайте, что вас пронесет. Не пронесет, а занесет. Если солнце начнет жечь, если вы часто будете сгорать, уже и проблемы с кожей будут, и всякие другие штучки. Это очень-очень плохо. Так что это две вещи, без которых вы просто, должны себе зарубить на носу. Что вот в Буэнос-Айресе надо темные очки и солнцезащитный крем. Третья вещь, она все же связана с тем же самым солнцем. Это дезодорант или влажные салфетки. Особенно, в общем, всем надо это дело. Надо иметь. Почему? Здесь, особенно если вы будете в автобусах ехать, жара, все. Здесь уже есть кондиционеры, но все равно люди потеют, люди жарятся. И аргентинцы, если честно сказать, пользуются, или дезодорант, или какие-то влажные салфетки, вытирают, если это на работу. Если они дома, они купаются минимум 1-2 раза в день, они купаются, еще самое главное не то, что купаются по несколько раз в день, а еще и меняют свои майки и шорты. Следующий пункт нашего веселого рассказа – это удобная обувь. Не ходите здесь на каблучках, на всяких красивых туфельках.
кроссовки, всякие кеды, вплоть до того, что удобная обувь. Особенно в Буэнос-Айресе надо ходить много. Город большой, люди ходят много в основной своей массе. Не все с утра до вечера, каждые 100-200 метров ездят на автобусах. Соответственно, для того, чтобы ходить удобно и долго, вам нужна удобная обувь. Теперь карточка Субе. Карточка Субе — это такая карточка. Так, кстати, у меня, ну ладно, сейчас же раз показываем, я покажу. Только когда остановлюсь на светофоре, достану свою Субе, покажу, что это такое. Карточка Субе — это вот такая карточка и немного налички. Ну, по нынешним ценам немного налички тоже называется немного, но в принципе наличку надо где-то вот таскать такую с собой, да? Для чего это в Буэнос-Айресе? Без этой карточки Субе вы практически нигде не проедете на общественном транспорте. Эта карточка можно заряжать по приложению в телефоне, можно зарядить при входе на станции метро эту карточку, дать деньги и зарядить наличкой, если что. Можно через приложение перечислить на приложение деньги, приложить до телефона и зарядить эту карточку. Но она годится для проезда в общественном транспорте по всему Буэнос-Айресу. То есть на электричках вы заходите через карточку Субе, в метро вы заходите через карточку Субе, в автобус вы заходите и платите проезд через карточку Субе. И немножко налички, потому что хоть и почти везде у нас сейчас платится все через телефоны, но все равно вы можете найти еще места, где скажут там, за наличку трошки дешевле. И, соответственно, можно заплатить там. Опять же, вот даже там, вы подскочили там, к этому киоску какому-нибудь, сигарет купить, еще какую-то фиговину купить. Наличка такая мелочная должна быть всегда. Так что немного, конечно, потому что в основном можно заплатить всякими картами, телефонными платежами, и это в основном. Но без этого тоже не обойтись, ребята. Еще что нужно такое, которое прямо вот нужно. Следующий пункт — это кепка или панамка. Женщины могут поспорить, так как и Света мне говорит, а вот мне типа кепка не нужна. Хорошо, ей не нужна, а мне нужна. Если вот с такой прической, вам обязательно нужна какая-нибудь панама, кепка, даже на море по Буэнос-Айресу ходить. Потому что тот же самая вещь, вы сгорите, вам это нужно, у вас уши пообгорают и пооблазят. Следующее, что такое нужно, это научиться все время здороваться. Без этого тоже нельзя. В Аргентине принято, ты заходишь лифтом, есть люди, оля, кеталь. Ты заходишь в здание, там есть энкаргадо, оля, кеталь, привет, как дела. И это не значит, что он должен тебе реально рассказывать, как там у него дела. Плевать, как у него дела. Не надо, когда вас спросили оля, кеталь, начинать долго и нудно рассказывать, как ваши дела. Это просто приветствие такое. Это не значит, что и правду человеку этому интересно узнать, как там ваши эти дела. Нет, так что рассусоливать сильно не надо. Но оля, кеталь, поздороваться обязательно надо. Приучитесь, что в Аргентине в основной своей массе люди целуются. Целуется, понятно, не в губы, не в засос, а в щечку, трик-трик, оля, кеталь. Это такое дружественное выражение. Вы можете даже к доктору прийти в кабинет в какой-нибудь поликлинике, и он оля, кеталь, и тебя чмокнет в щечку. То есть хотя бы прислониться щекой к щеке. Это обычное общение между людьми, и к нему надо привыкнуть. Не надо шарахаться, как некоторые, которые там типа меня пальцами не дотронь, мне то. Здесь люди дружественные, здесь люди выражают так свое дружелюбие к вам. Вот. Здесь вы не проживете, если вы не будете, еще один из пунктов, если вы не будете любить детей или собак. Здесь люди, буки, которые не любят детей, которые начинают орать, если они там услышат шум ребенка, или начинают там буцать собаку, или отпугивать собаку, потому что она к ней подходит в парке или еще где-нибудь, считаются немножко шизанутыми. И в принципе это правильно. Здесь люди имеют собак, наверное, больше, чем детей, я имею в виду, по количеству тут в Буэнос-Айресе собак. И они их очень любят. Многие семьи имеют и 2, и 3 собаки, и выгуливают их, и они все гуляют. Их никто не тренирует на таких
ну, я имею в виду, в Буэнос-Айресе никто не тренирует своих собак, чтобы они там нападали, кусали, защищались. Нет, они то как дети, животные. Соответственно, если вы плохо относитесь к собакам в парке и на детей вам не нравится, что они там шумят, там где-то что-то истерику какую-то может ребенок закатить, то, честно говоря, будет не ребенок виноват, а будете вы покажетесь другим окружающим вас людям как шизанутым. Соответственно, пожалуйста, привыкните к этому. Следующий пункт. К чему надо привыкнуть в Буэнос-Айресе и относиться к этому нормально? Это быть толерантному к шуму. Буэнос-Айрес город большой, тут постоянно что-то шумит, постоянно. Тут кто-то поет песни, кто-то орет, где-то проходят какие-то манифестации, где-то, вон, видите, танцует с тачкой, вот, где-то ремонтирует какую-то авереду, то есть вот тротуары ремонтирует или дорогу. И к этому всему надо относиться спокойно, не надо ходить психовать, вот тут шумно, вот тут он орет, вот тут он там что-то манифестация, а тот сильно музыку включил. Это обычная жизнь, это обычный музыкальный фон Буэнос-Айреса. Привыкните к этому, будете себя чувствовать здесь нормально. Не привыкните к этому, будет вам не понравиться Буэнос-Айрес. А Буэнос-Айрес он такой. Как раньше были такие плакаты, было написано Буэнос-Айрес, но дуэрме нунка, то есть Буэнос-Айрес никогда не спит. Тут день и ночь какой-то шум, какая-то движуха происходит. Если не танцы, так это кабачки, если не кабачки, так это дневные какие-то забастовки, какие-то протесты, какие-то ремонты дорог, танго, песни, кто-то кричит, кто-то футбольные фанаты. То есть шум в Буэнос-Айресе – это постоянный фон городской. И к нему надо относиться нормально, привыкнуть, и тогда ты будешь жить здесь долго и счастливо. И еще, и чтобы, так сказать, не затягивать сильно это все дело, один из таких моментов, к чему надо привыкнуть, это к тому, что здесь не надо, надо наслаждаться городом. Не надо никуда спешить, не надо никуда торопиться, не надо никуда возмущаться, подрезать кого-то там на машинах, орать, психовать. Надо наслаждаться городом. Надо жить, как говорят, кайфовать, на расслабоне. То есть аргентинцы, они в принципе и много работают, но в то же время, когда есть возможность, они на расслабоне. Они празднуют всякие праздники, они отдыхают, они там, ну вот как бы нету вот этого постоянного стрессового ритма, знаете, когда там надо бежать, надо бежать, надо бежать, надо сделать, надо то, надо все, ой, у меня планы, о, у меня кейс, о, у меня, у тебя, можешь поверить всем вот нормальным людям в Буэнос-Айресе, по барабану, что там у тебя. Они вот надо, сколько надо поработали. Если у них есть возможность, они берут, идут к друзьям, они идут к семьям, они что-то празднуют, они делают на расслабоне какой-нибудь там мангал, Парижу, как у нас называется, пьют вино и отдыхают. И никто из-за тебя не будет, как говорят, поднимать свою попу и бежать только потому, что ты себе в голове надумал, что тебе срочно что-то надо. И потом все начинают говорить, нет, они маньянщики, они маньянщики, они маньянщики. И я уже такой стал, допустим, там, суббота-воскресенье, ну вот чего я сегодня поехал, сейчас в субботу, я еду на работу. Не потому, что как бы они сказали, что им надо. Нет, вчера мы разговаривали, я сказал, я приеду вообще понедельник выходной, во вторник приеду. Я еду сегодня только из-за того, что сегодня транспорта меньше в субботу, и мне больше места будет, чтобы поставить там машину, быстро делать и смотаться, и проехать быстрее, ну, то есть я меньше времени потрачу. А не потому, что я такой прямо вот побегу, потому что сказали, что надо. Надо, подождет. Субботу-воскресенье научитесь, что вам не нужно никому звонить в субботу-воскресенье по делам. Если это не по личным вопросам, если вы не друзья и ты не хочешь просто по-дружески поговорить с товарищем, не звоните людям в субботу-воскресенье с вашими проблемами. Ну, понятно, если у вас, как говорят, надо позвонить в службы спасательные, это одно, но я имею в виду
Я сейчас позвоню ему в воскресенье и узнаю, он мне там может сделать что-то на следующей неделе или нет. Подождите понедельника, будет рабочий день, позвоните. Не мешайте людям наслаждаться жизнью со своими делами в воскресенье. К примеру, мне тоже надо там узнать, ага, там, к примеру, товарищ такой-то не сможет достать там или доставить со штатов там посылку, которую я там кое-что для съемок хочу купить. И у меня эта идея возникла в субботу. Но я жду понедельника, и такого понедельника я ему напишу в WhatsApp и скажу: слушай, ты там вот, мне то-то, то-то надо доставить. Скажи, ты там ответь, пожалуйста, можешь ты оставить или нет? И это не страдайте паранойей, что он вам должен ответить уже. Он еще пока почитает, разберется, посмотрит, проанализирует. То есть вот надо приучиться, что здесь никто никому нифига не обязан. То есть он не будет кидать все, свои семейные дела, только для того, от такого счастья, что вы тут что-то написали и вам там что-то припекло. То есть я уже почти приехал. Пока, всем до следующих видео. Ставим лайки, обсуждаем, как вы считаете еще, что нужно как бы знать для того, чтобы жить в городе Буэнос-Айрес. Всем пока!